Пелку запитания. Да. Прошу вы, Олегандо. Я поняла, что в конце выключаете ярмеотическую оболочку здесь. Нет, ни в коем случае. То есть в конце выключаетесь не? или нет? Нет. Открытый живот это просто разрез через... Нет. Ярмеотическая оболочка. Брешь. Нет. Да. Тяжело, мне тяжело судить, я не, специ, я не специалист в области гинекологии и нейрофизиологии, поэтому, к сожалению, мне очень тяжело ответить на ваш вопрос, почему? Потому что я не теоретик, я практик, и не специалист в области нейрофизиологии и гинекологии, поэтому, возможно, вы правы, я с удовольствием послушаю результаты таких исследований. Я не вопрос. Мои вопросы больше касаются практической части. Первый. Вы работаете в институте рака? Так я понимаю. Сейчас уже да. Скажите, пожалуйста, что у вас после операции так много перитонитов? Много. Так это не у нас много перитонитов? А? Это, это, это не у нас много перитонитов. Это во всех онкохирургических учреждениях всего мира много перитонитов. Я не понял, пожалуйста. О наших данных осложнений, ну э, по элективной абдоминальной хирургии я вам сейчас доложить не готов. Завтра с утра будет выступать Анатолий Анатольевич Шудрак, наш начмед по хирургии, он покажет наши данные по несостоятельностям колоректальных анастомозов. Я думаю, вы посмотрите, а касательно это будет именно колоректальных анастомозов. Я думаю, вы обратите внимание, что эти данные будут раза в 3-4 в больше и выше количества несостоятельности, чем то, что обычно публикуется в клинической хирургии и хирургии Украины. Но они будут полностью соответствовать тем цифрам, которые показывают большие европейские клиники. Почему? Потому что та же несостоятельность низкого ректального анастомоза – это проблема в 15-20% случаев. Поэтому, да, имеем много перитонитов. Это действительно так. У нас просто статистика совсем другая. У меня есть статистики в прошлом году, и это особенно варианты. Да, безусловно. Поэтому Вы имеем вопрос. много перитонитов. Вы мне сказали, что у нас гастральная интубация не используется и что не нужно, уже не используют. А как вы себе представляете районного Новосибурга, которого кроме зонда, который мы и поставили перед предприятиями? Или он после вашего выступления должен его ставить или нет? Я для... вроде не на ну, тема моего доклада, я не готов, не могу сейчас апеллировать факторы, почему? Потому что я не готовился к дискуссии для... в области для... назоинтестинального для... интубации. Я могу лишь еще раз э, вот сказать несколько методов. Во-первых, вы не найдете ни одной публикации на английском языке, которая будет говорить о том, что в Америке, в, Ев в Европе или в Японии хирурги используют назоинтестинальную э, декомпрессию. Второе, даже на русском языке нет, не было проведено ни одного метаанализа или рандомизированного исследования. То есть у нас нет никаких данных доказательной медицины, которые говорят о том, что назоинтестинальная декомпрессия показана. И третье, по последнему метаанализу, который я видел из ЮАР, в ЮАР, то есть там ситуация даже, наверное, несколько более тяжелая, чем в наших районных больницах. На заинтестинальную интубацию используют менее 10% хирургов. Почему? Потому что, наверное, тяготеют к американской и французской школе хирургии. Безусловно, они будут смотреть. В 1956 году в Ангестин привел 50-летний опыт лечения острой кишечной непроходимости, усложненной перитонитом и различных ее форм, где четко, конкретно указано, что одним из основных методов профилактики осложнений является интубация. Другое дело, Назоинтестинальная интубация, это да, но есть другие методы. Есть интубация через гастростому, по ДДРР и много других методов. Но так нельзя говорить в том плане, что не делают. Это одно. Второй вопрос. Вы позволите, если это был комментарий, то я тоже себе позволю комментарий. Но, во-первых, смотрите, абсолютно не собираюсь испаривать вашу точку зрения, тема моего сообщения сегодня не касалась этого, да. Во-вторых, хотел бы сакцентировать внимание, что с 1956 года через месяц уже пройдет 60 лет. И многое в медицине и как раз в понимании причин острой э, обструкции толстого кишечника поменялось, равно как и поменялись наши подходы ведения этих пациентов. Поэтому, как бы... Э, я скажу, вот, как есть. Да? Если есть метод, который не имеет доказательной базы под собой, и мы его используем в нашей практике, то использовать его, писать диссертации и статьи по этому методу, мы будем ровно до того дня, когда в эту страну не придет страховая медицина. Как только в нашу страну придет страховая медицина, мы начнем точно так же ограничивать показания к интестинальной интубации, как ее сейчас ограничивают те центры, которые имеют квоты по ФОМСам в России. Потому что к ним приходят эксперты и спрашивают, что это такое. Но я к дискуссии не готов, с вашей точки зрения соглашаюсь, понимаю, что вы можете быть экспертом данной отрасли и доверяю вашей точке зрения. Если можно, два слова по этому поводу я просто скажу. У нас в клинике то же самое, вот англоязычные не знаю, но я долго работал в Германии. Показания к интубации кишечника одно, повторные операции при спаечной болезни. Повторной операции, чтобы уложить именно каркас. Какой принцип объясняется? Почему? Потому что, с одной стороны, компартмент-синдром, который мы ликвидировали раньше, когда интубировали кишечник, чтобы спали с кишки, он ликвидируется вакуум-терапии, открытый живот. А, как говорят, с точки зрения биофизиологии, зонд, он еще больше закрывает просвет кишечника, еще больше... Ну порочный круг это делает, спаечный, ну это непроходимости кишечника. Поэтому мы у себя в клинике тоже отказались от интубации в пользу вакуум-терапии. Это трудно, как говорится, ну немножко поменять, Потому что я сам прошел это, да, все это. Но если у вас в клинике, если у нас... Ну если нету вакуум-терапии, борьба с комбатным синдромом, да, возможно интубация кишечника. Это, да. надо низкие и так далее. Как это согласуется с классификацией свечей, которая существует в настоящем... старался сделать практически ориентированное сообщение, поэтому на, на вопросах МКХ и классификации кишечных свищей я не останавливался. Хотелось бы только сказать, что тут есть и другая большая проблема с кишечными свищами. Вот э, не так давно мне удалось... Да, я говорю, что возможно я не четко сформулировал свою точку зрения. Значит, безусловно, мы должны пользоваться действующими классификациями, классификациями МКБ. Есть одна большая проблема, которая вот не так давно и присутствовала на докладе профессора Беляева, он ее очень хорошо осветил по синдрому короткой тонкой кишки. Значит, классификация, которая действует у нас, не соответствует общепринятым в Европе и в Америке классификациям высоты кишечных свищей. А классификация, принятая в Америке, равно как и наша не соответствует до конца классификации МКБ. Поэтому, опять же, доклад не был посвящен кишечным свищам. Безусловно, мы должны всегда действовать в юридическом поле. У всех пациентов диагноз должен быть сформулирован, это с проблемные больные, по которым могут быть юридические претензии. У всех пациентов диагноз должен быть сформулирован с кодами МКБ, а имела лишь в виду в том, что не стоит обращать самое большое внимание на высоту кишечного свища, игнорируя это кишечно-кожный свищ, или кишечно-атмосферных свеч. Мы очень редко говорим о кишечно-атмосферных свечах, и в нашей классификации такого пункта нет вообще, в то время как он есть во всех странах цивилизованного мира. Игнорировать, игнорировать требования МКБ и формулировки диагноза нельзя, потому что потом патологанатом или судмедэксперт или юрист обязательно нас поправят, это будет очень неприятно. Все запитания, пожалуйста. Дякую, Артем Игоревич, за цікаву, змістовну доповідь.